Переходимо на тему, про яку ми власне говорили військові злочини, список Емнесті International. В нас в суді Кризимір Янков, член моніторингової групи міжнародної правозахисної організації Amnesty International. Привіт, тобі Будемо говорити... По русски, да, тебе удобнее будет. Кразимиру удобнее, да, на русском. Значит, чем занимается сейчас? Amnesty? готовит отчет свой следующий отчет будет он приблизительно за две недели уже готов про военные преступления в так называемых ДНР и ЛНР этих, этих республиках. Ну и также ищут и факты каких-то нарушений сбоку стороны украинской со стороны извините украинской армии. Но что? нашли, сейчас Кразимир больше расскажет, говорим мы э, и дальше, говорили мы и в предыдущих передачах об этих восьми расстрелянных украинских военно-пленных mm -hmm. в э, так называемой, называем, извините, Донецкой Народной Республике. Кразимир, я так понимаю, что пока что это именно вот число восемь. Пока то, что... что это восемь, uh, у нас есть сведения про еще по крайней мере двух или трех uh, человек, но про них детали я не могу сейчас рассказать, потому что мы просто это не проверили, и мы не знаем. Вы знаете, это, кроме всего, что происходит на Востоке, это и информационная война, что означает просто очень много слухов, очень много информации, очень много намеренных вбросов в информационное поле какой-то информации, которая иногда оказывается просто неправдой. Так что есть еще, да, еще есть информация про других случаев, но про них мы рассказывать сейчас я не буду. Так что 8 – это случаи, которые мы более-менее проверили. Случай Игоря Брановицкого – это самый-самый такой сильный, потому что там, кроме того, что есть видео, где он жив в плену, кроме признания Моторолы, кроме свидетельства очевидцев, есть ДНК-экспертиза, есть опознание его матери, есть протокол о том, как он умер. То есть этот случай, его просто уже ну, отвергнуть почти что никак нельзя. А по другим случаям, то есть это про людей, которые погибли в красном партизане, которые были, к сожалению, убиты, и про этих троих людей под 30 в, да в деревне Логвиново, а они тоже, к сожалению, существуют и, и, и их про них мы рассказываем подробно в нашем отчете. Коротко мы вам покажем сейчас наш репортаж, который мы уже показывали, но все-таки хотим очень напомнить про Александра Бердеса. Это его жена дала короткое интервью Громадскому, и также есть видео в этом репортаже, как живы эти люди, эти военнопленные с 30 й бригады живо, потом они казались уже умершими почему-то, и это тоже предмет того, что расследует сейчас Amnesty International, это международная организация, и после этого с Казимиром поговорим, куда дальше, что вы дальше будете делать с этим отчетом, и будут ли какие-то последствия. Давайте смотреть. – Що Не знаю, така похоронена. Не знаю. Де? Похоронили в Городищах. Я ще не розумію, чує там, папу закатували. а як це закатували? Кажу, ну замучили. Ну чого вони його замучили? І, а, він, покажу, його замучили і застрелили. А потім ось дивився похорон, пожесміну нас показували, і там кажуть, герої не вмирають. Ну Як не вмирають, якщо він умер. Він просто не розуміє цього. 21 серпня його мобілізували 2014-го, забрали в 30-ту Новоград-Волинську. Там проходив навчання, потім він на широкому Лані вони були, а потім в Херсонській області вони там, Каховське водохранілище, охороняли довгенько. І з 1 лютого, виходить, їх вже вони з село Савелівка і Наківський район відправили. 8 лютого він останній раз до мене дзвонив, з ним. Ну, він дзвонив дуже 30-40 секунд. Ми общались з ним. Він дзвонив, що їде в понеділок, це 9 лютого по бо боєприпаси Артемівськ. просив, щоб я йому гроші перекинула на карточку сигарет купити, в них не було курити там. І 9 лютого це він вже не дзвонив, я вже поняла, що щось там случилось. Я дзвонила до хлопців, вони мені нічого не хотіли казати, а вже 10-го я там дзвонила, він теж жашкова. І виходить, він каже, я бачу, як Саша сідав в машину, ГАЗ-66, поїхали дві машини, одна точно не вернула, туди не доїхала, ні вернула за Сашу, не знаю. Узнаю. Потім він перезвонив, то вже сказав, що вони або в полон попали, або вбиті. Що там, Ну-ка. Просто, не валі, не валі. Подожди, не валі. Іди сюди! Не валі його. Откуда ты взялся? Откуда сам? Я в Черкасской области. А? В Черкасской области. Какое подразделение? 30-й. Что 30-й? Мобилки есть. Нет. А, еще один живой, глянь. Да, Гля, так ты живой. Красавчики. С ножами, глянь, вооруженные опасные. Числа 20 березня знайшли фотографію, там, де їх перевозили. Там, виходить, були мертві люди. Плацинський і Демчук, вони були, мабуть, ранені, бо в закриті очі в них були. Ну видно, що їм погано і тяжко. А Саня сидів, іменно він серед них, сидів з відкритими очима. Ну, Десь якась стоянка це була, бо машини були відкриті. Там, ну, Так трошки захватило машини, то всі буси були, задні двері в них були відкриті. Вони, він сидів, він був живий. Ми були впевнені, що вони живі, ми ждали цього обміну. Ми дзвонимося. В вони нам говорять що з дня на день документи готові, ми його в списки на обмін подали. Але що його не було ні в одних списках. Але вони нас завжди заспокоювали, що це нічого не означає і що вбити вони їх не могли, бо їм нема смисла. Вони ні офіцери, нічого, вони мобілізовані. Що вони по-любому живі. 30 березня. Позвонив, він представився зразу, він сказав, що він донецький волонтер. Я б можу допомогти вам знайти вашу ну, Він дзвонив до племінниці Сашиної. Можу допомогти знайти вам вашого родича. Тут він написав, що перекиньте в татуїровки його. Получається, поки ми знайшли ці фотографії, бо я була на роботі. Це ж додому, поки знайшли ці татуїровки, він вже перекинув його племінниці в контакти, перекинув фотографію з моргу, де вони мертві. Там лице його татуїровка, це що в нього була на плечі, і на руці в ньому була буква «С» і хрестик. Там на фотографіях цих, він сказав, що їх везли як трьохсотих, але вони попали на окраїні Донецька під обстріли, їх не довезли. Застрелили, і вони були в лісосмузі прикопані, їх діпа, так знайшли. З 10 лютого по 20-го вони лежали в моргу, як невідомі, і їх захоронили як невідомих. Це трьох там, виходить. Їх, ще... їх поїхало сім чоловік, а трьох цих не могли знайти. Тих чотири вже похоронили. Але що там на фотографії було видно, що. Ну що тільки-тільки його вбили. В нього там синяк, допустив, і що там ніякого обстрілу не було, вони побиті. Я бачила фотографію нашу і Демчука Васі, там реально вони побиті. Ну, от нагадуємо, вже показували цей репортаж. Це дружина Олександра Бердеса розповідає власне, його історію, як її чоловік. Завину, переходим опять на русский, да, потому что гости у нас плохо понимают украинский язык, но тем не менее знает прекрасно эту историю. Казимир, я думаю, ты больше можешь рассказать, где вот этих троих с 30-й бригады военнопленных нашли, как как вы установили эту ихнюю историю? Гибели? Бердеса, Демчука и плацинского их нашли в лесопосадке в пролетарском районе Донецка. А это находится примерно 88 километров от села от деревни Ловиново, где их взяли что это показывает, что их преднамеренно туда повезли. И надо тоже иметь в виду контекст того, что происходило в этот момент 9 февраля. Это было как раз начало окружения Дебальцева. Логвинова это было именно то село, которое сепарати, сепаратисты взяли и так замкнули деблатосский котел. То есть это, это была самый жаркий момент битвы. И нам кажется очень странным, что этих людей в этот момент повезли именно в Донецк, но не довезли. То есть, скорее всего, если бы их туда повезли, их бы повезли как пленных, чтобы содержать, например, в здании СБУ на улице Шерс в Донецке или где-то в другом месте. Но а, то, что, или даже бы если они были уже мертвыми, когда их взяли в плен, их бы повезли сразу в морг. Но их нашли в этой лесопосадке и их нашли прикопанной очень а, тонким слоем почвы, а, что это просто кажется очень странным и а, мы пока что не успели установить, почему именно их и как а, почему именно их убили и за что. А, вот фотография, которую вы показали троих людей в этом а, кузове грузовика. А, там а, виден тоже плацинский, и у него лицо грязное от от погоды, но видно, что у него таких а, ранений каких-то особенно сильных нет. А, ну, на, мы тоже получили из морга и видно что у Плацинского конкретно а, такая огнестрельное ранение в его а, в левую часть лица что подсказывает на то что скорее, скорее всего а его убили с очень близкого расстояния а, таким а, методом когда просто людей пристрелили с... Непонятно за что. Вот есть эти трое убитых, вероятно убитых, но все указывает на то, что это были все-таки люди убиты в плену, потому что вот я, как говорит Казимир, уже говорили, мы было видео, где они живы в плену, и потом они оказались мертвыми. Но ты говоришь о том, что наиболее очевидным это смерть Броновицкого. Расскажи немного еще его историю. Есть вот ваши сведения, что его лично застрелил Матаров. Это эта история. Она уже известна, но ее надо повторять и повторять, и ни в коем случае не надо забывать, потому что а, сегодня вы уже говорили про параде в Донецке, один из участников этого парада, и а, ос, а, из, особенно таких известных участников, это был именно Арсений Павлович Моторола. А, история такова. Павлов, а... Павлов. Павлов. Павлов, Павлов, Павлов Моторола, да. История такова. Донецкий аэропорт взрывают, а, там уже нечего защищать, и оставшиеся там а, киборги сдаются или их берут в плен, некоторых из них. Среди числа этих людей именно Игорь Броновицкий. Есть видео непосредственно момента, когда их берут в плен, это среди руинов в аэропорта, он виден, как он один из тех людей, которого берут в плен. Конечно, он очень измучен, но более-менее в нормальном а, физиологическом состоянии. Потом есть еще второе видео, снято несколько минут после этого момента, где виден Броновид, именно Броновицкий, как он уже избит, то есть у него а, свежая кровь на лице или кровь, которая только начала засыхать. И следующий момент, а, когда уже Броновицкий стал публично а, известен, это когда он уже был мертвым. Что произошло? между вот этими двумя моментами. Их привели в какой-то тир, который являлся частью или самой базы батальона «Спарта» возле Донецкого аэропорта. Их было 12 человек там, и их начали сбивать. Их и начали сбивать, чтобы найти, кто был пулеметчиком из киборгов. Потому что во время боев за аэропорт, во время этих горийских боев украинских военных, очень много сепаратистов умерли именно от пулеметного огня, и они хотели найти человека, который был ответственным за это. А как нам потом рассказали люди, которые там были, не было одного конкретного пулеметчика, то есть не было человека, который только стрелял пулеметом. Все все стреляли из того, что было. Но Броновицкий, которого нам описывали как очень Мы сейчас показываем вот видео, как их берут. Вот Теперь это именно меру. тот момент, когда их их, их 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 брали. Он будет сейчас в синей такой в синей одежде справа его покажут. Ну и Броновицкий, которого нам описывают как очень смелого, очень гордого человека он ничего не скрывал он ничего не врал и он вступил вперед и он нам кажется что он просто хотел защитить других от этих избиений и сказал будто я, я был пулеметчиком а потом все люди которые присутствовали сепартистов, переключились на него и начали его избивать его избили до, такого, до такой степени что он просто лежал на полу в, в луже крови и он уже не мог двигаться не мог встать а через некоторое время заходит Арсений Павлов, Моторола и спрашивает, кто здесь вызвал скорую, потому что а, пока а, Броновицкого избивали, кто-то из сепаратистов сказал, что ну, лучше его скорее всего уже оставить, он видно, что он безоружный, он пленный, он не может сопротивляться, это неправильно и они его оставили. Так что мы полагаем, что кто-то из сепаратистов вызвал скорую специально для Броновицкого, а Моторола это узнал. Он вошел в комнату, спросил, для кого здесь нужна скорая. Другие пленные, 11 человек, не показали. Вот он, я так понимаю, вот в синей справа. Вот это да, именно вот Барновичский, справа. Вот это, справа да. а, они показали на человека, который лежит на полу в беспомощном состоянии. И Моторол сказал что-то вроде, а, я его сам вылечу, или я его сейчас долечу. Что-то в таком смысле. И он подошел к нему и выстрелил ему а, два раза в голову. А, эту историю там есть, по крайней мере, пять очевидцев, которые про это рассказывали. Мы общались с двумя из ними. А потом вы знаете, что журналист из Киев звонил лично Мотороле, и он признался не только про случай Брановицкого, но и про других пленных, которых он застрелил. Потом мы получили документы, судмедэкспертизу, уже украинскую, которая была сделана в Днепропетровске, и там указано огнестрельное ранение в голову в ходе того, как причина его смерти. И, конечно, его мать лично его опознала, его труп. И потом дополнительный факт, который подтверждает, что с этим человеком было именно то, о чем я рассказываю, ДНК-экспертиза украинская, которая показывает, что именно этот труп – это, к сожалению, тело Игоря Броновицкого. Так что этот случай, его просто очень трудно и, на мой взгляд, невозможно на него не обращать внимания.